Ну а сьогодні у нас в студії гість не просто так, а з нагоди, з нагоди свята тої служби, в якій він працює. Доброго ранку вам! Представляю Добре. вам Олега Миколайовича Гронь, начальника Державної служби охорони при УМВС України, Миколаївській області, полковника міліції. Доброго ранку ще раз. Добре. І отже, з якої нагоди ми з вами сьогодні тут зустрічаємося? Давайте вы поясните нашим глядачам. Ну, сегодня, ровно 62 года назад, это в 1952 году, постановлением Совета Министров СССР была создана неведомственная охрана при органах милиции. Сначала охрана делилась на два такие подразделения. Это сторожевая служба и военизированная служба. Воени, военизированная служба, это так называемый его мы все его помним со времен еще Советского Союза. Вот. И, но уже в 1965 году э, создается милиция охраны, вне ведомственной охраны, и э, пульты централизованного наблюдения. Это техническая служба, которая развивалась на протяжении остальных всех лет и до сегодняшнего дня она все более и более усовершенствуется. Э, вот. И э, в 1993 году уже постановлением кабмина Украина номер 615, создается Государственная служба охраны при Мвд Украины, которая существует на сегодняшний день. Структуру Николаевич, государственной... да. а можно я вас немножко перепью? Вот просто интересно, как это выглядело в шестьдесят втором году? Если сейчас понятно, там тревожные кнопки, пульты, мобильная связь, мобильные группы реагирования. А как эта охрана выглядела тогда? Ну тогда охрана выглядела, находилась охрана в милиции при райотделах милиции, то есть они находились в структуре районных отделов милиции. Практически, не практически, у каждого райдела, райотделе милиции охрана, неедомственная охрана, она была. Когда создавались пульты, естественно, аппаратура, все было еще новое, то есть ну как новое, старое будем так забытое уже. Вот. И объемное, громоздкое, охрана осуществлялась техническая, это только по проводной связи, только по телефону, если был телефон стационарный, то есть охрана была и объекты практически, ну, большое количество объектов все сдавались на культы. Uh -huh. То есть на то время это было и ну, дешевле гораздо, конечно, чем сейчас. То есть нужно было перезвонить, да? да нужно сдать нужно было перезвонить, сдать объект под охрану. Стояли до сих пор еще на некоторых магазинах, особенно в селах, еще стоят такие звоны вот так слышно как она звенела на все село было или на весь на всю улицу в свое время если где-то срабатывала сигнализация на окна ставились датчики большие объемные такие которые тоже были видны или же фольга стекло окна оборудовалось тоже это то есть, ну, вот такая была э, на то время техническая пультовская охрана. Сторожевая охрана, ну, все мы это уже знаем, это простые сторожа, это мы знаем те бабушки, которые стояли или же... А где бабушка, да? Даже фильме. да. Вот они охраняли, давали всем оружие, там, или гладкоствольное, или же другое, то есть, вот так вот была охрана. А сейчас вы уже начали говорить, и я вас немножко перебила. Какая структура ваша? Да, на сегодняшний день Государственная служба охраны, я уже сказал, постановление Камина, она находится на самофинансировании. То есть мы сами зарабатываем деньги, полностью себя обеспечиваем, одеваем, покупаем оружие, покупаем автотранспорт, бензин, то есть полностью находим, платим налоги, так же, как любое предприятие. Вот. Структура состоит, это милицейская охрана, это гражданская охрана, милицейская охрана с оружием естественно пошли милицейские. Гражданская охрана тоже форма одежды, вся та же черная одинаковая. Милиция групп задержания, спецподразделения все мы вы видели. Есть у нас в Николаеве 6 групп задержания, всего их 15 по Николаевской области на сегодняшний день. И спецподразделение Титан, которое занимается сопровождением грузов, ценных бумаг. Денег, денежных средств, то есть вот на автотранспорте, на, на, на или нашем, или же банковском бронировании. Ну так, чтобы немножко было понятней, э, ну, сфера услуг, которую вы предоставляете, да, вот то, что вы назвали, и даже вплоть до тел, личных телохранителей, да, да это да. тоже входит Если в Вашу... сегодняшний путь? день мы охраняем титан. Обучаемся мы в двух училищах, у нас есть в Украине, это в Виннице и в Ровно. Там проходит переподготовка, учеба, первоначальная подготовка. Если сотрудник приходит только с гражданки, мы берем. Вот, оформляю, а вообще, необычай. вот кого вы берете к себе на службу и каким образом попадают к вам на службу? Это же не просто подразделение милиции. Вот это, это настолько ответственность, да, вот личная охрана, или это, это не личная охрана, а просто охрана. То есть это очень большой уровень ответственности и моральной какой-то стойкости должен ну, конечно, быть у людей. Да. Уровень ответственности большой. Мы э, в милицию берем практически, не практически, а по той же нормативной базе, как и Министерство внутренних дел, как и наше управление внутренних дел, по тем же все приказам и законодательной базе. Вот. Но потом, когда принимаем работу, Наш сотрудник в порядке 3-4 месяцев, в зависимости от какой должности принимает, едет на учебу в наше училище непосредственно, там обучается именно тому направлению, по которому он приходит. Или техническая служба, или милицейская, или группы задержания, или спецподразделения ТИТА. А сколько у вас сейчас сотрудников вот Никол... на... на Николаевщине? Думаю, на сегодняшний день у нас порядка 700 сотрудников. Это все Все, это вместе, все сотрудники это все области? по Николаевской области, да. А как размещены вот, места дислокации, нас, так сказать? У нас на сегодняшний день это шесть подразделений. Будем говорить, это Первомайск, Баштан, Баштанский куст, это там группы задержания, и в Снегиревке, в Новом Буге, в Баштанке, Вознесенск и Николаев, это батальон охраны в городе Николаеве. Кроме этого у нас есть, я уже сказал, Титан подразделение, потом подразделение гражданской охраны, это сторожевая охрана без оружия которая тоже охраняет стоит на постах и пульт централизованной охраны, которая на сегодняшний день, он все больше как бы усовершенствуется, это находится в городе Николаеве. А, скажите, вот в связи с тем, что сейчас происходит вообще в стране и э, в области в частности, э, вы как-то реагируете на эти события, потому что, ну, я в том плане, что все-таки хотим мы этого или нет, но учащаются случаи, да, нападения на частных лиц, нападения на магазины. Э, вот что вы посоветуете, что вы порекомендуете и что вы делаете в том направлении, со своей стороны, чтобы это предотвратить? Ну, на сегодняшний день в связи с ситуацией в стране, естественно, у нас и заказов стало больше где-то. Под охрану берем объекты, как технические, так и физические. В принципе, задачи остались все те же. Недавно сопровождали гуманитарный груз в зону АТО, это город счастья, буквально месяц назад. Кроме этого, у нас сотрудники есть из числа охраны, призваны и находятся в зоне АТО, там три человека. Вот. Что касается усиливаем наши уже охраняемые объекты, особенно объекты особой важности, которые согласно 615 постанове, они подпадают обязательной охраной государственной службы охраны. Это нефтепроводы, это музейные учреждения и э, другие, то есть госадминистрации. Вот там идет усиление, естественно, и охрана общественного порядка совместно с управлением общественного порядка УВД. Кроме этого, мы осуществляли охрану общественного порядка и на президентских выборах участвовали, и в выборах народных последних, депутатов да. Да, последних тоже. А вот про тревожные кнопки давайте сейчас поговорим. В последнее время очень тоже инициировалось с вашей стороны и вообще в обществе, да, и СМИ публиковали очень много публикаций, было по поводу того, что нужно их побольше, нужно их побольше в общественных местах. Вот какая ситуация сейчас? На сегодняшний день в Николаевской области. У нас стоит порядка где-то 2300 тревожных кнопок, это в целом по области. Вот. Исходя из того, что объектов всего храняется больше 4000, а квартир граждан это где где-то 3700. Вот тревожных кнопок на сегодняшний день такое количество. Тревожная кнопка, ну, в большинстве своих случаев, то предприятие, которое берется и под охрану техническую, и даже квартиру берем водохрану, они параллельно берут и тревожную кнопку. Это или же кнопка стоит в квартире, или же там в предприятии, где-то в определенном месте, или брелочек такой, который угу. в большинстве, я уже сказал, в большинстве случаев в банковской системе, то есть кассиры сидят, что тревожные эти брелочки, если куда-то вышло, то или ходит там по кассе, тревожная кнопка угу. находится в руках. А вот эти общественные тревожные кнопки, как они устанавливаются, есть и тревожные... как узнать, что она есть рядом? Есть общественные тревожные кнопки. Ну, мы э, есть, может, видели в Николаеве на э, там магазинах или кафе или же аптеках, есть вывеска такая, там написано, тревожная кнопка, вот общественная. Это любой человек, который, которому нужно, или что-то, какое-то происшествие там случается на улице, рядом с данным магазином или с данным предприятием, может зайти, нажать тревожную кнопку, приедет группа задержания и будет уже действовать согласно законодательству, вызывать или следственную оперативную группу, или же принимать меры к задержанию преступника. А какие условия установления вот, сигнализации тревожной кнопки? Вы говорили, что там должен быть стационарный телефон. Телефон, это сейчас так остается или какие-то изменения? Ну, сейчас есть? мы уже в большинстве случаев уходим от этого, потому что многие люди, естественно, на стационарных телефонов в квартирах уже даже и не проводят. Вот, потому мы пользуемся мобильной связью или же радиосвязью, ставим приборы, радиоприборы и мобильной связи, ставится туда мобильная карточка. И, в принципе, это гораздо дешевле и для людей, когда сигнализацию монтаж делаем. И проще для нас, потому как бы нет провод, проводов нигде, провода не обрываются. А вот, ну вот для того, чтобы люди знали и слышали, насколько рентабельно устанавливать сигнализацию? То есть вот какая стоимость для простого гражданина, например, для меня будет стоить там месяц ваша охрана, моего, моего жилища, например? Охрана, я уже сказал, охрана... Личное имущество граждан, их у нас 3700, это все доходят и квартиры, и дома, и гаражи, дачи, то есть это все личное имущество. Вот. Чтобы сделать монтаж сигнализации, где-то от 2000 стоит монтаж, то есть на квартире поставят прибор и датчики в зависимости от сколько там комнат. Вот. А месячная абонент плата стоит 100 гривен в месяц. Если там дом уже, понятно, больше большой дом и так дальше, то чуть-чуть дороже будет. А если это гараж, это Квартира простая, то есть стоит 100 гривен в месяц. А потом то плотно. есть 100 считаю, гривен в месяц настолько... и можно да, спать и спокойно? Можно, да, можно спать спокойно, или же ставить на сигнализацию, если, или, если человек уезжает там, или может не ставить, если он вот там находится постоянно, но параллельно есть тревожная кнопка, вдруг где-то кто-то зайдет, то есть он останавливает, можно нажимать. Олег Николаевич, да, спасибо да. вам большое за информацию, за предоставленную информацию в нашем новом дне. Я думаю, что она была полезной для наших зрителей. Одновременно хочу от души вас поздравить с праздником и ваших коллег. И хотелось бы вот от вас, как от начальника, для них услышать пожелания. Чего хотелось бы? Вот вы работаете в этой структуре, вы лучше знаете. Ну, я хочу поздравить всех сотрудников Государственной службы охраны, ветеранов службы охраны с профессиональным нашим праздником, пожелать здоровья, удачи, семейного благополучия. Успехов служебной деятельности на благо украинского народа. И, конечно же, мирное неба над головой это очень важно, очень актуально в нынешнее время. Спасибо вам огромное. Спасибо. От души желаем всего, чтобы исполнилось все ваши пожелания и все складывалось наилучшим образом. Спасибо. Я напоминаю, что у нас в гостях был начальник государственной службы охраны Украины в Николаевской области, Олег Николаевич Гуронь. Еще раз большое спасибо. спасибо.